Бажаю здоров'я. Я Лесный. Старший водій першого механізованого батальйону 23-ї окремої бригади. Я с Харкова. Працював на, на заводі «Хартрон». Э, водій електронавантажувача. На тракторах ездил, водієм на машине был. Ну, а останнє время на електропогрузчику. 24 лютого я должен был с утра, как всегда, на работу идти. И в часа в четыре, там я не помню, но так вот. У меня рядом ракетная часть находится. И туда насыпали петры Женька сразу глаза открыла, как бы все содрогнулись. Говорит, это война. Я говорю, так какая война? Ну, я выбежал на улицу, да, действительно, лес горит, там, локатор упал, ну, такой, на сыном моих глазах. Ну все, утром, ну как, документы собирать, туда-сюда народ повыходил, блин, что, да как, города, да, война. Некоторые выезжать начали, ну, такое, многие оставались. Я еще працевал, а в 23-м году пишу в военкомат. Мне в военкомате сказал, направляйся в 23-й механизованную, и до сих пор находится здесь сначала мы нас обучали на полигон ходили, на полосу препятствия. Потом мы, у кого есть права водеев, и нас я, признали боевую технику от МАКСПРО. Мы на ней учились, на проходили. Ну а потом уже на боевое, как бы. Ну конечно, я, допустим, вот работал и на газоне, там, и на тракторах, там, ну такое вот, Там вот я первый раз сел на коробку-автомат, ну ничего, привык на технику почувствовать. Не то, что там газ до пола и поехал, а надо габариты чувствовать, как она на повороте. Все-таки высота, считаю что три с половиной метра, нужно и положить, и взлететь, и что хочешь. Мой командир ставит боевое задание это не то, что там захотел поехал куда-то ждешь команды, командир, командир дал команду там, выдвигаемся в такую-то точку, столько-то времени, вперед, парет, включаем там подавление и поехали. Вывозим мы и пехоту, забираем и их и там по логистике, БК бывает, ну, ну по-разному. Раньше такого не было, там, и впереди дроны, там, ну, арта работала, миномет работал. А сейчас, конечно, мы тоже, наше командование тоже старается вот, рыбы устанавливаем помощнее. Как бы, Оптоволокно, вот это вот в пивишке, конечно, бывают прилеты, но ну, стараемся выполнять боевое задание. Это было в часовом яре. Поначалу, когда позиция была не спалена, ну, то есть они ну, ездили. Мотались, все нормально все. А потом я э, пронюхал и что мы туда ездим. Ну, птичку подняли там, или разведка, или залали, еще что-то. Постоянно пехоту завозим и вот ну, такое. Начали скидывать и лепестки, ну, против это, Ну, чтобы техника останавливалась. Мы бывало и на трех, и на четырех колесах, и возвращались. Ну, возвращались. хлопцы завозили, вывозили, ну, такое. Они смотрят, что такое не помогает, лепестки, давай заряды помощнее. Поначалу как езды. Машина не защищенная была. То есть не сетками не обшита, ничего, Это сейчас что... начали обшиваться такое. Как-то закрывать и коробку и, и все. А... Ну какие ощущения? Ну, вспышка, черный дым, лобовое стекло смотришь, ничего не видно машина працює, можешь двигаться. Ну, как-то, чтобы страшно было, там, ну, честно, тот, тот раз нет, тот раз нет, не было, не было страшно. Как-то э, поначалу вот на адреналине, как бы, ну, как-то в душе, вот, не знаю, как камень, что надо хлопцев, надо по-быстрому привезти, отвезти, блин, ну, такое. Довез хлопцев, высадил, а сам уже потихоньку уже как-то 20-40 км в час едешь, 30, блин, калыяк. Обстрелы, да, ну барана не было и ну вот такая. А, ну как? Нас привезли на точку выгрузки. И там надо было километров 6 пройти. Ну ничего, там, что там, носилки с собой взял, но автомат, там, каска, броня и все. И со мной три хлопца было. Мы трохи заблукали, даже не трохи, а чуть-чуть зашли дальше. Там, ну, километров 10, по 12, уже последнюю нашу позицию прошли. Было такое там, и газом травили, ну как. Вышли столбы, высоковольтка, село какое-то. Прилеты, ну, метров за 300, за 200. И в глаза речь вот такое, я говорю, оборачиваюсь там позвоню, батя был. Я говорю, вот Я тоже такой, он говорит, да. Я говорю, все, на откат назад отходим. Ну, короче, нашли, ночь ждали, пока настанет, а днем невозможно было, там по две птички летало, по три, одна улетит, две прилетит, ну, вот такое. Ну, ночью мы пошли за двухсотом. Ну, я носилки несу, и хлопец сзади за другие ручки несет. Ну, а на ночью ничего не видно, блин. Темнота жужжание. Фрагмента, говорит, присядьте. Мы присели. Посиделись минуты две. Звук У -у -у. начал удаляться. Говорит, что пошли. Типа она улетела. Ну уже, уже, я устал с, с пацаном. Ну как, наверное, с приседка устал и пошли. И под ноги прилетело. Ну, ноги там посекло. Там родную клетку, руку. Он такое. Ну, живой жив, здоров. Спасибо докторам, подлечили. Вот такое. Вынесли меня. А, пацаны ж мне привязали в блин, даже раздели, ну, за там повали, там, такое. Спасибо, ему помогли. Он все-таки, ну, машина хорошая. Ну, как и есть свои минуса, блин. Тут хоть броня нормальная, темку выдерживает. Ну конечно, если вступится, то там оторвется, никуда не поедешь. А так бывало, что и пацаны без докаток там добирались. Докатки есть, потихоньку, но ну, можно уйти. С хлопцами ехали, но мы как вот меняемся, не то что там я водитель постоянно езжу. Бывает, вот водителя там дорогу показывают, там рядом сидим, допустим. Я думаю, я считаю, что правильно, чтобы по два водителя ездило. Допустим, везу я группу, да, группу, машину подбила. Мне там за трехсотило, там ноги перебило, говорю, что машина может двигаться. Может двигаться. Другой напарник взял меня, там, кинул там, в капсулу или рядом сел и поехал, хлопцы вывез. Ляду открываю, чтобы я подъезжаю там, до своей точки, уже назад сдаю, он раз. Я чисто за рулем, по педалям такой, по коробке, он раз, вот, смотри, уже ляду открыл, пацаны выбежали, там, трусоты занесли, Закры... он закрыл сразу, блин, на откат, там, доповедь командиру, все, плюсы-плюсы, да, ну, откатились. А было такое, что блукали, ну, как вот ночью, ну, ночью едешь, вот зрение, конечно, садишь по ночнику, и ну, вообще, ну, там, посадку, пропустил, там заехал. Трохи блоканул, блин. Разогнался там, кил 80 там. ночью уходишь. Накатанная дорога. Ну, машина подлетела, как самолет, но ну, сам Все, приехали. Приборы все потухли. Ну, такое, тишина. Ну, что, вылезли, командиру доповедь. На ТМК подорвались на, одной, наверное, две, наверное, по-любому было, было. Колесо отлетело там, и с другой стороны там повреждения были. Ну, что, до наших хлопцев дошли, потом вывезли, эвакуировали. Бывало такое, что и технику нашу, как, можно было вернуть, и возвращали, если можно, если есть что возвращать, и... или рано утром по серяку там, или вечером, ну, забирали, было, все было, было, и оставляли, и оставляли машины, ну, как бы, не успевали забирать, или допаливать и когда прилетят, то их они допалят, и все, что там забирать, вот Как не сиди там дома, ну, то понятно, хорошо, ты на работу ходишь, но кто-то же должен защищать, ну, по-любому, кто-то должен защищать защиты никто не будет, если никто не будет. предложить и еще рабами ты будешь. По-любому надо, ну, да. хочешь не хочешь, а защищать свою батьковщину. Ну а насчет замены, да, конечно, все устали, ну, но... сложим дальше. Змина, конечно, потребна, люди потребны. Сейчас не то, что там ты пришел, тебя в пехоту кинули, да и все командование дивиться, кем ты работал, по тебя может, если ты сам связи хорошо там понимаешь, ты можешь связистом быть, артиллеристом, водителем, ну, а так вот подбирают, а там, ну, вступаешь, за собой служишь, защищаешь батьковщину.